Всем привет, друзья! Сегодня в работе у нас 3 Мерседеса в 223 кузове в разных комплектациях. Давайте определим, у которого из них больше всего скрипов по салону. S480, 2021 год. S63 V8 Biturbo, 24 год. S63 V8 Biturbo, 23 год. Итак, друзья, я показал вам 3 S-класса в разных комплектациях с разными салонами. По моему мнению, скрипит больше всего Maybach. Ну а вы пишите в комментариях, что вы об этом думаете. Ну и на этом все, друзья. Обращайтесь, подписывайтесь, ставьте лайки. Всем добра и комфортных поездок.